Время забавных историй. История про камин. Друг у меня живет в дальнем Подмосковье, в большом коттедже. Коттедж этот не новодел, а типовая постройка позднесоветских времен. Несколько таких коттеджей в свое время совхоз поставил для многодетных ударников сельского труда. Семья у приятеля действительно большая, и в прошлом он действительно ударник. Впрочем, к истории это особого отношения не имеет. В доме центральное отопление, то есть запитан он от совхозной котельной. Топят понятно как, то есть непонятно. То есть в принципе тепло, но бывает, что не бывает. А семья большая, дети сами собой как-то незаметно подросли и неожиданно даже местами стали появляться внуки. То тут, то там, то в одном месте, то в другом. Эти подрастут, нового появится. Придет хозяин с сенокоса, те уже курят, а совершенно свежие за ними памперсы донашивают. В связи с этим постепенно возник и сформировался вопрос дополнительного автономного тепла. Потому что большой блочный коттедж плюс русская зима – это не тот случай, когда можно обойтись масляным радиатором. У хозяина дома есть старинный приятель, один хороший архангельский мужик. Заезжает пару раз в год, бывая по делам в Москве. С друзьями, водкой, песнями и долгими ночными посиделками. Приятель этот в прошлом моряк, лет 10 назад сошел на берег и вернулся к своей стародавней профессии, которая неожиданно стала гораздо востребованнее унылой каботажки. Он классный потомственный печник, кладет под заказ печи и камины на радость людям по всей России, а также за рубежом. Вот во время одного из таких приездов за рюмкой водки он и сказал хозяину: «Все, Андрюх, готовься, летом приеду, будем класть камин». Мысль эта была не нова и уже не раз ими обсуждалась, и даже было выбрано подходящее место в самой большой комнате на первом этаже, то, что называется в зале. Но до реализации все как-то не доходили руки, и вот момент назрел. К лету хозяин потихоньку запасся по оставленному списку кирпичом и прочими необходимыми материалами. В июне приехал мастер, и работа закипела. Тут надо отметить вот какую особенность. Мастер, как и положено классному народному умельцу, страдал известным недугом. Он был запойный, поэтому имел железные правила. Как только ставил первую метку на месте будущего объекта, завязывал намертво, на весь срок, пока дым из трубы не пойдет. Того же, естественно, требовал от помощников и от ближайшего окружения, чтобы избежать соблазнов. И надо сказать, в жизни еще не было случая, когда бы он не закончил или прерывал работу по причине этого своего недуга. Помощником в данном случае выступал сам хозяин. Таким образом, вся семья, включая даже грудных детей и бабушку, были переведены на жесточайший безалкогольный ценз. Какое пиво! Даже бабушкины лекарства и притирки на спирту были тайно вынесены и закопаны ночью под дальней яблоней. Никому не хочется остаться с полусложенной печкой и больным мастером на руках. Но все, слава богу, срослось удачно, и наступил объявленным мастером последний день работы. Уже был выметен мусор и помыт пол, в углу ждала своего часа охапка сухих березовых поленьев с растопкой. Над новенькой трубой развивался небольшой военно-морской вымпел, фирменный знак мастера. А в кухне лепились пельмени из-за приходованного накануне кабанчика. И тут мастер, обведя глазами дело рук своих, хлопнул себя по лбу и с досадой произнес: «Черт, как же я и забыл-то!» Оказалось, для завершения не хватает одной небольшой, но какой-то очень важной детали, которую мастер не указал в списке. Поход в местный магазин результатов не дал. Тогда мастер собрался и, прилепив на всякий случай над каминной топкой листок с надписью «Без меня не растапливать», поехал в райцентр, и больше его никто не видел. Когда все сроки тревожного ожидания вышли, начались поиски. Поиски результатов не дали. В моргах, больницах и милициях, а также у себя дома в Архангельске, он не появлялся. Заявление в милицию не приняли, потому что заявления принимаются от ближайших родственников, а таковых у мастеров давным-давно не было. Так поиски постепенно сошли на нет. Красивый, но недостроенный камин остался стоять молчаливым и пыльным напоминанием. В никогда не горевшем очаге приспособилась катиться кошка, а в дымоходе по весне птахи свили гнездо. Бумажка с надписью «Без меня не растапливать» пожелтела, высохла и покоробилась, но снять ее рука ни у кого не поднималась.
Хозяин периодически находил и приводил разных людей, которые называли себя специалистами. Те заглядывали в дымоход, лазили на крышу, глубокомысленно хмыкали, цокали восхищенные языками и в конце традиционно пожимали плечами. Уровнем они явно не дотягивали до потомственного архангельского мастера, в чем к их чести не стеснялись признаться. Так никто и не смог ответить на вопрос, чего же не хватает в камине, и что нужно сделать, чтобы вдохнуть в него жизнь. И остался он стоять крепким, но бессмысленным монументом, без вести пропавшему мастеру. И вот однажды, спустя почти 3 года, поздним вечером, аккурат в канун Старого Нового года, когда вся большая семья собиралась к праздничному ужину, входная дверь неожиданно широко и громко распахнулась, и из прихожей вместе с клубами морозного пара раздался громоподобный веселый бас. «Ну что, ядрить колотить? Как тут мой камин греет? Трубу-то, небось, так ни разу и не чистили, бисовые дети». Вся семья, включая многочисленных грудничков и бабушку, вывалили в коридор поглядеть на чудо воскресенья. Чудо в красной морде и тулупе нараспашку отряхнуло снег с шапки о колено и, глядя на изумленную публику, задало встречный вопрос. Что не так, православные?» Его растерянно от непонимания молча взяли за локти и повели в залу. И там поставили напротив незавершенки, где на красном кирпиче укоризненно белел листок с надписью «Без меня не растапливать». Вся большая семья молча стояла сзади. Мастер минуту смотрел перед собой, осмысливая происходящее, потом повернулся к аудитории, и в голосе его не было ничего, кроме недоумения. «Так вы что?» – спросил он необыкновенно тихо. «Так ни разу и не затопили?» «Ну дак», – только и смог произнести хозяин, неопределенно ткнув рукой в сторону камина. Мастер опять отвернулся и задумался. Он, конечно, очень смутно помнил те события. Смутно помнил, как оказался сначала в вытрезвителе, потом на вокзале. Смутно помнил, как и зачем внезапно очнулся в Туле, а потом и в Перми. Смутно помнил полгода в психушке с диагнозом «белая горячка». Получше помнил, как потом завязал и грузил себя работой, чтобы восстановиться и уйти от кошмара депрессии. Но первую стопку, выпитую в кафе в райцентре, он помнил очень хорошо. Он помнил ее так же твердо, как и то, что не мог ее выпить, не закончив работы. После первой он выпил вторую и все еще был абсолютно уверен, что вернется, но не смог. Расслабился и махнул рукой. Показываться в таком виде в дом, полный детей, было ни к чему. Главное, работа ведь была сделана, и сделана хорошо, а значит, можно было и не спешить. А он и не спешил. Мастер молча скинул полушубок прямо на пол, закатал рукава тельняшки, задумчиво положил ладонь на холодный кирпич дымохода. Потом снял записку и протянул хозяину оборотной стороной вверх. И все вдруг увидели на обороте выполненный твердой рукой карандашный рисунок. Симпатичный заснеженный домик и идущий из трубы дымок. И наивную, сентиментальную надпись ниже рисунка. «Пусть тепло в вашем доме будет таким же добрым, как память о вас в моем сердце». И подпись, и дату. Полчаса хватило, чтобы слазить на крышу и проверить дымоход. Из сарая принесли и сложили в камине охапку сухих березовых поленьев. Нетронутые салаты стыли на столе. Время неумолимо двигалось к полуночи. Но за стол никто не садился. Вся семья маялась ожиданием тут же в зале. Наконец печник протянул хозяину коробок спичек. «Давай». «Погоди», — сказал тот, доставая спичку. «Так что же за деталь, за которую ты умотал тогда в райцентр? Она уже не нужна?» Он: «О, черт!» Опять, как тогда, хлопнул себя по лбу мастер. «Конечно! У тебя веревка есть?» Он метнулся в прихожую и вернулся с бутылкой советского шампанского в руке. Захлестнув бутылочное горлышко петлей, привязал второй конец к вытяжке камина, сделал маятник, и когда куранты в телевизоре стали бить 12, крикнул «Ну, с Новым годом!» и отпустил бутылку. Та описала дугу и под радостные вопли с громким хлопком разбилась о кладку. Пенные разводы еще стекали и оседали на пол, а в очаге уже весело и жарко трещали поленья. Спустя несколько часов, когда домашние отгуляли и угомонились, а в доме повисла долгожданная тишина,
Хозяин и мастер устроились у огня, закурили, и один спросил: «Андрюха, ну как же так-то, а? Ты же грамотный мужик, мы же все с тобой сделали, закончили. Что ж ты даже ни разу не попытался хотя бы развести огонь, а? Ну почему?» Хозяин помешал угли в очаге, прищурился на огонь, подумал, посмотрел на приятеля, улыбнулся и сказал: «Я ждал, когда ты вернешься».